Колонада вона ж Бельведер пам'ятник архітектури, побудований у 20-х роках ХІХ століття. Є однією з кращих оглядових точок міста. Саме тут, колись милувався місцевою красою сам генерал-губернатор Михайло Воронцов. А нині колонада приваблює туристів своїм прекрасним видом на морське узбережжя. Тим прикріше, що саме така важлива пам'ятка архітектури постійно стає жертвою сумнівної творчості невідомих вандалів. Всі звикли, що колони постійно використовують для обміну любовними посланнями чи іншими думками невисокого інтелектуального рівня. Та миритися з цим вже не може і не хоче жодного. Человек должен сам прийти в душе к тому, что красота и грязь вещи несовместимые, понимаете? Ведь они идут, многие из поселка Котовского, там, с деревень приезжают сюда, к Воронцовскому дворцу, и они почему сюда идут? Потому что здесь красиво. Ну а так как человек иногда сам не понимает себя, то он делает всякие непонятные вещи. Поэтому те, которые понимают, нам надо просто как-то, в общем, рассказывать им, ребята, что мы живем в чудесном месте, мы его все любим, наш город замечательный. Давайте вы тоже начнете его любить. Когда человек любит, он не делает вот такие вещи. Это наша сейчас культура, вы понимаете? Это наша культура. Мы ж, да, мы же не воспитываем сейчас. Мы хоть немножко учили, сами учились и других. А сейчас же, сейчас кто хочет, так и это самое. Сам себе режиссер, сам себе дирижер. А такого не должно быть. Все-таки должно быть, как раньше говорили, надо уважать старших. Вот с этого начинать надо. Старших, слушать. А сейчас же вы видите. Так что с этим надо бороться. Ну, я не знаю, что в данном случае можно сделать, потому что это в основном, в основном происходит ночью. Mm -hmm. вот. Но это, конечно, фашизм. То есть, как бы, культура Одесса очень падает, низко падает. То есть ценности для молодежи не, не присущи. Mm -hmm. То есть, и с этим бороться... Даже не знаю, с этим можно бороться вообще. То есть, ставить здесь охрану, это, ну, кто здесь будет охранять, для кого надо, в принципе, это неизвестно. Милиция тоже не будет охранять, милиция. Поэтому это, конечно, неправильно. В школе этому не учат, что надо все охранять, что-то берегать. Но если они не могут отремонтировать нормальный и забор, который очень давний, снимают, так что они могут здесь сделать? Никто не следит. А как бы, чтобы их следили? Кто, кто по вашему мнению, должен следить? Ну, их не поставишь же под напряжением провод. Если бы можно было, нужно было поставить а не Євросоюз, а будь-хто інший не змусить нас цінувати свою історію. Тож, якщо ми хочемо бути ближчими до Європи, починати треба перш за все самих себе.